Вот такая работка. Доездили вот до такого состояния. Подъела диск. Вот. Будем. Ну вот, зажал диск. Выставил по индикатору. То есть это нормально. Не сильно скачет. Ну там ржа попадается. Вот. Сейчас будем протачивать. Ну это долго будет. Я потом покажу уже конечный результат. Вот. Ну и покажу, как с той стороны. Здесь буду протачивать. Процесс идет. Все грызется. Вот одна сторона прошла, пошла вторая. Ну вот, все, закончил. Вот что получилось. То есть я думаю, еще походит. Но второй не буду показывать, как протачивал. Все то же самое. Ладно, всем ребятам Зело привет. Все, счастливо.